Всем привет, меня зовут Валентин Зайцев, и я представляю кастомную фигурку. И это еще один культовый герой из мира D&D, Варвар Вордигар. Ну, все и так его знают, в основном по циклу про черного эльфа Сирта. И, конечно, вы уже увидели мой шортс, и надеюсь, вам понравится. И сейчас я покажу, с каких фигурок я его собрал. Кол из Лего Ниндзяго. Рестлер из коллекционной серии Лего фигурок. Добби из Лего Гарри Поттер. Арагон из Лего Властелин колец. И, наконец, Старый Викинг и снова набора Лего Креатор. Вот из каких фигурок я собрал героя Вульгара. И надеюсь, вам понравилось, так что следующий кастом ждите обязательно. Короче, подписывайтесь, ставьте лайки и напишите комментарии. Пожалуйста, подписывайтесь на канал Мочи с вашим рекомендацией и на канал Мочи с вашим рекомендацией. И также поделитесь рекомендациями с разными друзьями. Это пошутите моих аборигенов. И тогда на уроке будут, я пишу еще пока.